Как же все-таки классно. Началась весна, светит солнце. И так хочется сбежать с этого найма. Вот куда глаза глядят, сбежать и не видеть больше ни начальника, ни эту работу, и отдохнуть хоть чуть-чуть. Но денег ни на что не хватает, и приходится идти в найм. Знаете, есть возможность в интернете выйти на дополнительный доход. Кому интересно, ссылка в профиле, пишите, я вам все подробно расскажу.